Я люблю себя медленно. Не с места в карьер, это мне было доверено. Себя удержать от потерь. Быть птицей в нежных объятиях, в любви парить. На ветрах, защищенной от неприятеля и выраженной в словах. Это в мои руки выданы кисти и краски чувств, что под слоями невиданными были забыты на вкус. Они гордые, с горечью грусти, оставленные в тишине. Однажды сказанное им «не впустим» заставило их чернеть. Но это мне было поручено научиться себя понимать и не доверять случаю с миром моим играть. Это в мое сердце вложено счастье, его мерцание, свет понимания, насколько красок разложен души моей черный цвет.